Всем привет! Тема общего прогноза: что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Посмотрим, какие события нам расскажет кофейная гуща. Смотрите, рисуется за вами какой-то паровозик. Паровозик с прошлого, который вы тащите. Это знаете, как какие-то воспоминания, груз, в общем, с прошлого, который нужно тут или разобраться с ним, или отрезать, оставить, потому что много энергии с вас тянется. Может быть, вы что-то не доделали. В прошлом вы начали что-то, пообещали себе, что точно это сделаете. Прошло уже достаточно много времени, да, то есть у кого-то уже тут года прошли, показан период. Но вы все помните об этом, но не возвращаетесь, да, то есть тут как будто бы, если рассматривать вашу энергию в целом, как будто бы пробка энергетическая, которая не дает вам рвануть вперед, да, потому что есть незакрытая дверь в прошлом. И вот что я говорила, не дает вам рвануть вперед, вот вы пришли к тупику, да, то есть бьетесь головой об стену, когда не решается какой-то вопрос, когда вы долго не можете выйти с одной и той же ситуации, которая проявляется в вашей жизни вот циклично, да, по кругу. Также лягушка прорисовалась, состояние ревности, зажатости. Может быть, вы, знаете, как будто бы что-то кому-то не додаете. Или себе не додаете внимания, любви, может быть, экономите на себе, или же кому-то, да, вот немножко такая энергия идет, как будто бы вы жадничаете. Эмоционально, вот хотите что-то сказать, но думаете нет, но не буду баловать, не буду говорить. Хотите что-то купить, но нет, не буду, потому что нужно вот как-то себя очень держите в каких-то условных рамках, условностях. Кто планирует в дорогу в ближайшее время? Очень удачная будет, причем как-то спонтанная. Может быть, вы и не планировали, не ожидали, но дороги у вас рисуются. Путешествия, командировки, переезды какие-то. Также коса у вас прорисовалась. Это резкие изменения. Коса и точка. Да? То есть поменяли отношение к чему-то, поставили точку. Поменялись сами, закрыли вопрос. Что-то отрезали от себя, закрыли этот вопрос, больше туда не возвращаетесь. Принятие решения, категорического решения. Да? То есть один раз сказали, и все, ваше решение обсуждению не подлежит. Так, еще что у нас тут рисует? Чашечка. Две женщины заняты, как, знаете, показаны две женщины, которые находятся у себя дома. Одна женщина у себя дома, другая у себя дома. Занимаются какими-то бытовыми делами. То ли как какие-то похожие женщины, но почему-то судьбы прорисовались, как будто бы вы или сравниваете друг друга, или же, ну, как, знаете, ведете один образ жизни. То есть две женщины тут одинокие показались, которые как будто бы что-то вяжут. Ну, вязать — это делать рутинную работу, или вязать — это что-то кропотливое делать, да, очень мелочиться по каждой какой-то детальке, рассматривать, или же ожидать, да, вязать. То есть вы ожидаете чего-то очень долго, может быть, вторую половинку, может быть, какие-то изменения. Ну, как-то вы показаны закрыты, под колпаком находитесь, что одна женщина, что другая женщина. Под колпаком, то есть или ограничены в своих действиях, может быть, вы сами себя туда посадили, в этот колпак, или же прячетесь, да, может быть, от общественного мнения или от мнения кого-либо другого. Три человека, и все смотрят в разную сторону, как, знаете, в басне лебедь, щука и рак, да. То есть ваша душа, тело и сердце смотрят в разные направления.
хочу одно, делаю другое, живу вообще в третьем измерении. Вам нужно соединиться с собой, потому что вы разрываетесь на части, и тем самым, опять же, себя якорите на том уровне, где вы есть сейчас. Да? То есть вроде бы хотите изменений, но сами не осознаете того, что вы сопротивляетесь этим изменениям, например. Желаете одно, делаете другое. То есть вам нужно прекратить делать те вещи, которые вы не хотите. Например, постоянно быть в одних и тех же отношениях. Например, постоянно попадать в одну и ту же ситуацию, да, которая идет по кругу. Поищите в себе скрытые выгоды. Так, еще что у нас тут интересного рисуется. Или это может быть как любовный треугольник, но почему-то тут все рассорились и разошлись. Или же это 3 человека, например, вы работаете с людьми, да, у вас 3 человека в компании, но сейчас у вас идет какая-то борьба, потому что не хотите идти на компромисс или нету общей единой цели, каждый хочет урвать кусок или же пойти на принцип, да, вот как-то не вяжется что-то, работа не вяжется. И тут, скорее всего, идет вопрос сепарации. То есть каждый разбежится по своим углам. Если вы вместе не можете работать, то, скорее всего, что каждый будет искать свой угол. Женщина сидит на телефоне в таком кресле, большом кресле, комфортном, уютном, и плед на ногах, разговаривает, какой-то разговор важный, или звонок получите в то время, как будете сидеть очень комфортно, уютно, да, уже никуда не собираетесь, ничего не планируете, сидите, смотрите себе телевизор, да, или читаете книгу, и вам тут звонок. Кто-то вам что-то хочет рассказать, поговорить или сообщить, пригласить куда-то, что-то неожиданное, спонтанное. Так, дельфин, хвост. И вот дельфин прорисовался. Скорее всего, что это будет звонок, знаете, как будто бы или кто-то к вам в гости придет, или кто-то пригласит в гости, или очень эмоциональный, долгожданный телефонный звонок от человека, с которым вы общаетесь, который поднимет вам настроение, немножко как разбавит вашу рутинность, одиночество и скукотища. Давайте теперь рассмотрим, что нам расскажут карты. Советы и подсказки от карт на ближайшее время. На что нужно обратить свое внимание в ближайшее время? Так, во-первых, куда-то вы гонитесь или торопитесь, спешите. В спешке можете наделать очень много ошибок, поэтому дважды перепроверяйте. И думайте перед тем, как что-то сказать, потому что от вас сейчас такая резкость уходит, что вот вы, знаете, с одной стороны, эта карта очень продуктивная, хорошая, потому что вы держите в голове цели, идете к ней, но на пути вы можете нарубить дров, да? Кому-то резко ответить, с кем-то поругаться, остаться вообще без никого. Плюс критиковать кого-то или сами будете получать критику в свой адрес, это вас будет злить постоянно, да, потому что вы хотите вроде поддержки, а получаете обратную сторону, да, критику. Так, затянутый процесс какой-то будет. Нужно будет разобраться, но вы совсем справитесь. Карта мага говорит о том, что вам нужно, раз вы уже приняли такую позицию, что вам никто не нужен, неважно в каком вопросе, в жизни, в помощи, там, в бытовых вопросах или на работе, да, в рабочих вопросах. Раз вы так себе приняли решение, что вот вы сможете все сами, значит, делайте все сами, ни на кого не рассчитывайте. Тем более, что сейчас такая у вас энергия, что вы видите, как нужно сделать правильно, и вы это сделаете. В общем, у вас какая-то такая сейчас энергия, что вы хотите воплотить свое творчество, да, попробовать. Или же воплотить свою мечту в реальность. Вот как вы видите. Не как кто-то сделает и увидит, а вам главный сейчас вот этот процесс создания чего-то самостоятельно, с нуля, попробовать, не знаю, испечь пирог, может быть, вы никогда не пробовали, что-то новое сделать, или какой-то
нарисовать картину, да, сделать какой-то проект. Вот вам хочется это сделать своими руками, посмотреть, а что я могу? А действительно ли это так сложно или так просто, как другие делают или говорят? Благодарю вас за просмотр и до встречи в следующих видеопрогнозах.